Друзья, всем привет! Вы на канале «В поисках золота Украина». Пришло время разыграть два билета на Comrade Fest, который состоится 21-22 сентября в Киеве. Значит, у нас по условиям розыгрыша, сейчас мы найдем это видео, которое я записывал по розыгрышу билетов. У нас по условиям розыгрыша было следующее. Нужно было оставить комментарий под видео с розыгрышем. И тот комментарий, который набрал больше всех лайков, заслуживает получить два билета на Comrade Fest. Сейчас мы перейдем в творческую студию, в старую версию, чтобы это было можно было сделать легче. Значит, вот у нас видео о розыгрыше билетов. Значит, переходим. 43 комментария было оставлено. Переходим в комментарии. И сейчас подзагрузится. Смотрим, значит. Наталья, Женя нету. Роман 3. Волынь. 18.04. 3 лайка. Нету. За ВДВ Про 1. Коп Хобби Відпочинок 6. У пошуках золота 3. Виктор Олещук нету. Поиск во времени Мастер К нету. Александр Козлов 2 лайка. Поиск золота монеты артефактов 1. Валентин Украина 1. Всем Пулинский копатель 1. Александр Козлов 1. Все тут за Илюху. Команда VDI. Так, где же лайки еще? Сейчас попробуем. Отсортируем чуть-чуть по-другому, по-новым. Значит, смотрим. Самое больше было пока мисс 6, да? Волынь. А, вот, нашел. Команда VDI. И мы с Илюхой хотим, ссылочку оставили, репост в Фейсбуке. 9 лайков. Команда VDI. Еще одна ссылка на Фейсбук. Здесь 12 лайков. Ну, наверное, самое больше. А, Наталья Рощук. Хочу на Comrade Fest. 15 лайков. Есть 15. Андрей Славинский, хочу на Comrade Fest, 5 лайков. Ну, ребят, по итогам конкурса у нас выигрывает Наталья Рощук, 15 лайков. Мой 16-й будет. Наталья, я вас приглашаю на Comrade Fest. Напишу вам под этим комментарием свой номер телефона. Свяжитесь со мной, пожалуйста, и я вам передам два билета на этот замечательный фестиваль. Тем, кто, ребят, кто не выиграл, не расстраивайтесь, можно купить билеты. Есть в описании под видео ссылочка. Заходите, приобретайте, приезжайте на Comrade Fest. Там очень приятная атмосфера, много друзей, много блогеров съезжается. Все хорошо вместе проведем время. Жду всех на фестивале. Всем удачи, всем пока.